Всем добрый день. Купил камин французского производителя Invicta Chains. Поставил буквально 2 дня назад. Камин стоит неплохо, все. Трубу установили. Горит. Дрова сухие. 3 дня лежали. Значит, труба 180 с редуцированием на 150. Небольшая, частями обрезана, плотно установлена. Камин стоит очень близко к стене, 25, может 30 сантиметров. Стена нагревается очень сильно. Не ожидал, что мощный. 14 киловатт. Дрова горят отлично, тяга есть, но в хате дым. Не знаю почему, как уже сказал, 3-й день протапливаю, все равно в хате дым. Видно, что немножко серенького, но подскажите, что может быть, что делать. Огромное спасибо.